зараз спію пісню, яку все призвичається чуть в виконанні касі. Я ночью попросил ее подпеть, але в этой аранжировке хіба їй було незручно. Когда я захочу, спою с тобой. А у контрабандиста блакитные очи, и он працує ночі, робить чорною справу, порушаючи право і закон кримінальний, розницю тягає контрабандний товар, а тут на пам'яті кам'яний вік, железний двір, замки і засоби, таємні пастки, подземні сходи, мокрі маски на тварах охот. А у контрабандиста есть такой закон, не боится он злобы и таенной маски, не боится судья, не боится грабов, и он заказал нахады. Все равно течет на память каменный дверь, железный дверь, замки и засовы, таенные пастки, подземные сходы, мокрые маски на тварах оков, и в сердце души облетели дрова, и дома обручена кровь. А у контрабандиста есть на сердце неполно, там души и голод, и держава крылья. И он туда не сделал, и ключом отмыкает, и тень возникает, и тень возникает, и на память каменный день, железные двери, замки и засовы, таенные пастки, подземные сходы, мокрые маски на тварах оков. Дякую, Віктор. Ну, і хіба ще пісню я стою. Хоча я ще пою. Михал казав, що пісня «Матка Боська Страдамська» – це Мушинський.